Влажный или сухой кашель по утрам у ребенка – возможные причины. Влажный или сухой кашель по утрам у ребенка – возможные причины. Кашель является реакцией организма, которая помогает очистить дыхательные пути и восстановить их проходимость. Если грудничок начал покашливать по утрам, это может означать как патологическое, так и физиологическое состояние. Для определения природы появления такого симптома лучше обратиться к специалисту. Здоровый ребенок даже при покашливании утром ведет себя активно. Возможные причины кашля по утрам ребенка. Кашель не является самостоятельным заболеванием. Это один из симптомов, который указывает на болезнь. По характеру кашля, громкости, интенсивности, присутствию мокроты стараются определить причину его возникновения. На заметку, если малыш просто откашлялся с самого утра, но дальше его ничего не беспокоит, то причин для паники нет. Это естественный процесс избавления от остатков слизи, что скопились за ночь. Заболевания, провоцирующие утренний кашель у ребенка. Иногда кашель после сна у ребенка становится симптомом заболеваний. Если он учащается и наблюдается ухудшение состояния, то следует обратиться за консультацией к врачу. При патологических процессах, кроме кашля, есть и другие симптомы. Кашель является сопутствующим симптомом многих заболеваний, простуда вирусного или бактерицидного характера. Сухой кашель появляется в начале. При отсутствии лечения состояние ухудшается, редкое покашливание перерастает в сильные приступы. Бронхиальная астма. Кашель в таком случае наблюдается приступами, он непродолжительный и сопровождается незначительным выделением мокроты. Коклюш. При начальной стадии возникает сухой кашель, который постепенно перерастает в продолжительные приступы. Лоропатологии. Приступы утреннего кашля может спровоцировать наличие в респираторных путях малыша патогенных микроорганизмов, например, гомофильной палочки. Аллергия. Если приступы кашля по утрам стали появляться после смены постельного белья, то это может быть реакцией на стиральный порошок или кондиционер. Приступы аллергического кашля начинаются летом или весной, когда зацветают многие растения. Гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь. При такой патологии происходит заброс содержимого желудка в пищеварительный канал. Кроме кашля, наблюдается изжога, боли в животе, белый налет на языке. Болезней, которые сопровождаются кашлем по утрам, очень много. Определить причину самостоятельно сложно. Это может сделать только профессионал. Инородный предмет в дыхательных путях. Прямой угрозой для жизни малыша является присутствие в дыхательных путях инородного предмета. Ребенка в таком случае обязательно показывают врачу. Симптомы: внезапный и продолжительный приступ кашля, одышка, кожа становится синюшного оттенка, дыхание делается шумным и свистящим. В сложных ситуациях ребенок начинает хрипеть. Малыши очень активны и все пытаются попробовать на вкус. Поэтому грудничков нельзя оставлять без присмотра. Физиологический кашель у младенцев. Иногда причиной утреннего кашля у ребенка является один из физиологических процессов. Проблема может быть вызвана следующими состояниями: прорезывание зубов. В этот период активируется работа слюнной железы. Во время сна выделяемые секреты попадают в дыхательные пути. Просыпаясь, ребенок по утрам кашляет. Резкая смена положения тела. Если малыш встает или поворачивается, то патологические секреты могут попасть в дыхательные пути и вызвать кашель. Грудное искусственное вскармливание. Часть пищи попадает в трахеальное дерево, что провоцирует появление неприятного симптома. Большинство из физиологических причин не требует лечения. Освободить носик малыша от скопившейся слизи можно специальным прибором или резиновой маленькой грушей. При прорезывании зубов слюнные железы выделяют много слизи, которая забивает дыхательные пути и провоцирует кашель или сухой воздух. Першение в горле и покашливание с утра могут возникнуть у грудничка из-за сухого воздуха в комнате. Особенно актуальна такая проблема в период зимнего отопления или при постоянно включенном кондиционере. Во время сна слизистые малыша пересыхают, в дыхательных путях могут скопиться слизь и вдыхаемая пыль. После пробуждения детский организм будет избавляться от раздражителей кашлем, ребенок просто откашливается и ведет активный образ жизни, как всегда. Решить проблему помогут увлажнители. Они при работе распрыскивают влагу по комнате с заданной периодичностью. Вызвать кашель по утрам у ребенка может запыленность комнаты. Поэтому не стоит загромождать детскую коврами или мягкими игрушками. Также следить за чистотой помещения.
Методы диагностики. Если ребенок кашляет после сна, то смотрят на дальнейшее состояние ребенка. Если ухудшений не наблюдается, активность не пропадает до вечера и нет частых приступов, то можно выбрать наблюдательную тактику. На заметку. При обращении к врачу он будет расспрашивать родителей о характере кашля, частоте его проявления и событиях, ему предшествующих. Кроме устного опроса, родители при посещении медицинского учреждения врачом будут выполнены аускультация легких с помощью фонэндоскопа. Визуальный осмотр ротовой полости на наличие покраснения нини или увеличенных аденоидов. Чаще всего назначаются вспомогательные процедуры, лабораторные анализы, рентгенография грудной области, спирометрия. Если после проведения указанных процедур доктора не получится установить причину кашля, могут быть использованы другие методики, которые применяются для дифференциальной диагностики заболеваний респираторной системы. Симптомы утреннего кашля у ребенка. Если после сна у ребенка возникает непродолжительный кашель и в течение дня его ничего не беспокоит, то поводов для паники нет. Скорее всего, это физиологический процесс, при котором малыш освобождается от скопившейся в дыхательных путях слизи. Такой синдром незаметно появляется и исчезает. Он не требует лечения. Обращать внимание нужно на характер кашля, а также сопутствующие синдромы, частоту приступов, тип кашля, сухой или мокрой, продолжительность, температуру, боль в горле. Если кроме утреннего кашля есть другие сигналы, то следует обратиться к врачу для установки диагноза. Возможны ли осложнения? При появлении влажного или сухого кашля у ребенка по утрам нужно внимательно следить за его состоянием и поведением, чтобы понять, почему он возник. Только в некоторых случаях кашель не является поводом для беспокойства. Часто появление такого симптома свидетельствует о начале развития заболевания. Если своевременно не обратиться к врачу, то патология может перейти в запущенную или хроническую стадию. Лечение в таком случае будет длительным и сложным. Особое внимание следует обратить на сухой кашель, когда освобождение от мокроты для ребенка затруднительно. Нужно обратиться к врачу, чтобы он назначил специальные препараты, которые помогут отходить слизи. На заметку. Сложность лечения кашля у грудничков заключается в том, что не все препараты можно давать в таком возрасте. Да и избавиться самостоятельно от слизи новорожденному непросто. Стоит ли обращаться к врачу? Если появились вопросы по поводу причины возникновения кашля по утрам, то обязательно нужно обратиться за консультацией к педиатру. Если кроме единичного случая кашля признаков заболеваний нет, то просто наблюдать за ребенком. Педиатр после осмотра и анализов сможет установить диагноз. Важно. Если кашель носит периодический характер и заметны ухудшения в состоянии ребенка, а также другие, даже легкие признаки вирусного или инфекционного заболевания, то следует обратиться за медицинской помощью. Сигналом к вызову педиатра должны стать следующие симптомы: бледность кожных покровов, потливость, малыш часто просыпается ночью. Появление мокрот зеленоватого, желтого или коричневого оттенка, затруднено дыхание. При обнаружении даже один перечисленного симптома следует обратиться к врачу. Только педиатр сможет правильно установить диагноз и назначить соответствующее лечение. Как помочь ребенку? Чтобы помочь малышу справиться с приступами кашля по утрам, можно использовать следующие рекомендации: промывать носик солевыми растворами, чтобы малышу было легче освобождаться от скоблеваемой слизи. Давать обильное питье, варить малышу отвары на основе лекарственных трав. По рекомендации врача выполнять массаж грудной клетки, ингаляции. Если доктор разрешает использовать согревающие мази, сиропы. Поддерживать иммунную систему комплексом витаминов. Препараты должны соответствовать возрасту. Исключить из рациона ребенка соленую, сладкую пищу. На заметку. Если ребенок младше полугода, то нельзя выполнять ингаляции. Использовать лекарственные средства до года нужно максимально аккуратно и только с разрешения врача. Ингаляции помогают при респираторных заболеваниях, но и у них есть свои противопоказания. Лечить ребенка от респираторных, вирусных и инфекционных заболеваний можно только при полном соблюдении рекомендаций врача. Любое самолечение может навредить малышу. Советы доктора Комаровского. Известный детский педиатр Комаровский рекомендует при появлении утреннего кашля в первую очередь проанализировать, что изменилось в комнате: новая мебель, игрушки, постельное белье, стиральный порошок. Часто проблему можно решить, отыскав и убрав раздражитель.
По мнению врача, важно соблюдать средний уровень влажности в комнате, поддерживать помещение в чистоте, проветривать. Малыш должен активно играть, выполнять посильные для себя физические упражнения. При появлении утреннего кашля доктор должен сопоставить все факты, изучить состояние слизистых ребенка, назначить анализы. Только после полного обследования можно правильно установить диагноз и назначить лечение. Любое лечение можно проводить с разрешения врача. Профилактика. Любое заболевание, в том числе кашель по утрам, легче предупредить, чем впоследствии заниматься длительным лечением. Простые меры профилактики помогут справиться с проблемой. Регулярные прогулки на свежем воздухе. Оставлять дома малыша нужно только при его плохом самочувствии. Спальное место ребенка не должно находиться на сквозняке или около работающего кондиционера. Не допускать контакта ребенка с раздражителем-аллергеном. Регулярно проветривать спальню, особенно перед сном. Увлажнять воздух. Наиболее важно это делать в период отопления. Давать малышу пить много жидкости. К здоровью детей нужно относиться очень внимательно. Чаще всего любое патологическое состояние легче предупредить, чем потом заниматься лечением. Даже незначительные отклонения могут свидетельствовать о заболевании. Грамотно определить причину кашля по утрам у ребенка и назначить лечение могут только специализированные врачи. Видео